До выяснения там правильно, неправильно, есть основания стоять, не есть. Ну это слово против слова у нас правовое государство идем в суд, там решаем. Имеют право стоять не не ними. Пока если... мы это делаем, я закончу. Пока мы это делаем. Вот эти два объекта действительно, чтобы не стояли на тротуаре. Три объекта. Три, три объекта. Три, три объекта. Три. Мы переставим сюда. Вот сюда переставим. Они не стоят на проходе. Здесь, я так понимаю, не будет лужайки В ближайшее время здесь не будет зеленой зоны, здесь ее никогда не было Нет. и, наверное, вряд ли когда-то будет. Мы ставим их сюда и выясняем отношения в суде. Первое. Выигрывают город, ну, мэр сделал свою работу, пообещал их отсюда убрать, он их отсюда убрал. Раз. Второе. Люди действительно начинают ходить более свободно. Два. Третье. Мы прекращаем друг за другом гоняться в эти детские игры, играть. соловьи разбойники Наконец-то. Тут будет стоять. А, блин, этого я не учил. Свободных мест не будет, потому что ладно все убранное будет. Предположим, что его здесь стоять не будет. Я просто плюсы стараюсь назвать. Ну, третье, вы, вы красавчики, сделали, что нужно, освободили город и, так сказать, и, не, нарушили закон, и не нарушили закон. Вот основное, очень важное э, качество и критерии очень важный. Не нарушен закон. И вы, как представители ну, ру руководства ру Киева... Это какой-то монолог, получается. Все, я сейчас заканчиваю, все. Идете, если вы не согласны с этими документами, разбиваете их в суде, и сюда приезжаете среди дня, и ни, никого из нас не видите. Поднимаете их, с, с, с выконавцем судовым, здрасте. Сразу говорю, еще раз судах эти объекты рассматриваться не будут. Почему? По таким причины, причинам, сами понимаете, особенно тот объект, у него там уже больше срок давности даже прошел, ты же сам понимаешь. Представьтесь, будь ласка. Пожалуйста, вы представьтесь, будь вы до нас. Я пойду же громадом не Я не заберу. А вы вживались сегодня? Что? Живал? А, да, вот ага. Сказали, живал, блин. С утра, блин, до вечера вживал. Что я живал? Ну, я, я не знаю. спал, я всю ночь не спал. Шо, я, видно, что я пьяный или что? А Я не сказал ничего про пьяный. А что значит живал? А я не знаю. А вы как? Бутерброд. Бутерброд. Булкинброд возможно. Мое удостоверение нужно? Конечно. А, вдруг, а вдруг вы сепар... А вдруг вы сепаратист? На камеру. Переодетый, кто откуда знает. А может вы сепаратист? А? Может вы сепаратист? Может, да, его. я не отрицаю. Может, все. все. бывает, да. Вот удостоверение. Мельник Сергей Васильевич, старший инспектор. Вы не имеете считать или что? 0019. Все правильно? Я не, не, имею права давать Если снимать, не футово, это правда. Как, переписывать. Имейте. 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 Я, Снимайте, чтобы давайте. вы сняли удобно. удостоверение, я, не думаю. Я, я, предоставил. А почитайте, пожалуйста, закон про милиции. Там четко закон о милиции там не говорится. Это. Я знаю закон о милиции. Поверьте, там говорится лет. о том, что вы обязаны предоставить. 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 Я предоставил. Предоставили, правильно? все хорошо. Все, вопрос Так цель вашего прибытия, скажите. Агрессия. Цель вашего сбора. Здесь люди собираются. Ждут троллейбус ну, троллей жду. Я понял, везде, я тоже троллейбус жду. А куда поедем? Хорошо, а где она? А где она находится? Вот это она, да? Там и там. Есть Андрей, фиксируй звернення сейчас, пиши, пиши, обращение сейчас, фиксируй, что вот на, вызывай на, на вытек по 102, да, 102 на сейчас. попытку разла... на попытку на... Кради... не, не, не. майна. Зруйнування, руйнування майна. Ну, они же не Шип, делают, вызывай, вызывай, они будут видит, пытаться. Не, попытка была. Да, Каждый попыт... здесь присутствующий да, скажет, вора. что попытка была. Вызывай по 102. Вызывай 102, сейчас. Да, да. Да, и мы вас просим, как работника милиции, задержать. Злочинство. Задержать людей. Места, всего, и... если у вас На есть, наших свидетельских, наших свидетельских показаний. Да, вопроса нет. Пишите заявление. Криминальное угруппование. У меня вот есть я фотография. Я с одним человеком. Да, я одним вам охарактеризую. с вами вы... или с вами Пожалуйста, разобрать. можете смотреть, да. Я вам охарактеризую ситуацию, потом вы ответите человеку. Прецедент в чем? Приехал некий чиновник в 4 часа утра с некой грядкой, человек 15, группа, в балаклавах, в балаклавах, с, с оружием, с техникой, с оружием. Вот. Можем показать, где они сидят. Вот. Огнестрельное а оружие. Характеризуйте со стороны закона, что происходит. Какие Сейчас ли... на данный момент я пришел, вроде бы никого нет. Но у нас не знаю, есть свидетели. Если у вас, да, свидетели, смотрите, свидетели, если а у вас есть свидетели, смотрите, если у вас есть свидетели, если был такой прецедент, вы имеете право написать заявление, Отлично. правильно? Более того, можете... Такого так вы вызовете? По 102. Нет, нет, нет по вы должны Прошу, вызывать, да. правильно? Да. Я так правильно говорю, написать могу? и вам на миссию. Вот да. и все. Не-не-не, надо... Сейчас на данный момент, на данный момент, смотрите... Ну ты ж помнишь, надо милицию вызывать. Это же еще житомирские. При чем тут это? дело в том что милиция, в принципе, здесь все зафиксировать, нужно что? Эксперт-группа, правильно? Да, верно. вот. Эксперт-группа приедет, будет я фиксировать это все. Хорошо. Если есть какие-то порушения, правильно? Все да. в рамках да. закона. Вы, пожалуйста, это суд идите. не ма. Вот документы, что это не у, у вас доручение что на что? Вы можете посмотреть ну, это, это не Я прошу вас, Дмитрий. вы хотите желаемое за действительное Это ваши так. догадки. У нас присутствует подтверждение. Докажите обратно. Руслан, я можно ваше доручение предъявите, пожалуйста? Конечно, Вань. Покажите. Вот до ручни, на основании которого производится демонтаж. Может, можно посмотреть? Ну, в моих руках да, да, По-моему, да, это да, твои, туалетная моих, бумага. А Я умею право не давать. Хорошо, покажите. Посмотрели? Все, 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 все. А, а немножко... второй листочек можно? Закрой. Нет, <свят> все, там есть. скриншот да? сделаешь. Да, там есть подпись, Мы... А, то есть вы в одном стороннем порядке, сам себе подписал. Это мои полномочия. А, то есть вы сами их монтаж чего? Что там указано? Еще раз, я с вами дальше комментировать не хочу. Фотографии? Дмитрий, давайте сравним документы. Сами себе подписывайте доручение Вот Демонт это же, вот кем. Давайте Смотрите, Дмитрий, Послушайте, Дмитрий, сюда. Вот. Это золотые вот. слова. Давайте мы попробуем. Сюда сразу. Не, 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 что за разговор? Мы демонтируем демонстрируем секунду. Демонтажа. Руся, пожалуйста. Какого? Я дела? прошу. Который я сейчас начнем. Секунду. секунду. Мне надо разговаривать с этим человеком, он не <связать> написано вы там, будете мне говорить пожалуйста, кто вы такой? помолчите <связать> пожалуйста здесь Воина написано, то. что это является Леван, да? Леван. конкретно споруда да а, нежилым помещением и все остальное у него денег. да у него денег. написано это на это демонтаж, демонтаж, демонтаж каких-то каких элементов благоустроя там не да пускай вот конкретно тогда как вы закон как законодательство определяет данный конкретный объект вот у вас пожалуйста перед лицом сейчас

подождите, ребят, вот делом, он занимается своим делом. Что вы не сделали? Вы ему мешаете? Милиция, можно? Милиция. Милиция. Милиция, Милиция! Милиция с народом! Вот пожар! занимается тем, что способствует беззаконности мэра. Да, привет. Не

даже с вами. Да, вот так что он руководит находится. процессом. Почему вы слушаете его? Это частное лицо, мне нерабочее время пришло посмотреть. Я вижу, что да. подрядчика да. нашего ему мешают демонтировать незаконное... Объект. Пожалуйста, вы мешаете. Пожалуйста, с вы мешаете. утра. Вы мешаете. Начинал, Канада, утра, вы Вы мешаете. Вы мешаете. Во сколько у вас рабочих дни? У, у меня нет? не нормировано. Как это не, нормировано? Виталия, не, вот не не может этого быть. не может этого быть. Я говорю, еще есть раз. Есть еще раз говорю, вы на каком? Вы, вы здесь Все, еще раз. Я... А, а, о чем вы, а? А, а что, -то что -то с вами тут? А да, что с Вы видите вот Нет, кстати, нужно за вы Нет, ты что его дом. Вашего времени. пожалуйста не извлекайтесь товарищ капитан э, мы просим вас настоятельно взять пояснение снять пояснение с представителей главного управления благоустройства это обязательно э, да будет то есть вы обязательно их опросите что они здесь сделали и так далее там да? На все отлично